Всем доброго дня, друзья. Вот и пришло время собирать щитовую защиту для солнечных панелей. Значит, здесь в этой щитовой у меня будет и защита для солнечных панелей, то есть для солнечной станции, и автоматы, которые будут разделять, скажем так, комнаты. То есть будет отдельный автомат на каждую там комнату, либо на каждый какой-то прибор. Значит, у меня здесь потребности будут небольшие, всего до 2 киловатт. Солнечная станция на 3 киловатта пиковая, то есть там у нее номинальная 2 или 2,2, что-то вот такого, не помню. Значит, с чего начать сборку щитовой для защиты солнечной станции? Значит, первое, что у нас должно быть, это предохранители. Я их называю предохранители. Они называются вообще плавкая вставка. Ну, это обычный предохранитель. Вот сюда вот вставляется предохранитель, который при ударе молнии он сгорает, и соответственно у нас не горит инвертор и не горит солнечная станция. Дальше стоит УЗИП. Это та же защита. Какую функцию он выполняет? Он выполняет функцию сброса излишней, получается, лишнего тока в землю. Значит, если ударит, не дай бог, молния, он скидывает весь ток, вот этот завышенный, скажем так, ток в землю, заземление. То есть заземление у нас должно быть обязательно, однозначно, без него никак. Значит, либо он скидывает в землю, либо он сгорает. Здесь два варианта. То есть, если у нас не сгорает предохранитель, у нас есть вторая степень защиты, скажем так, которая скидывает в землю ток. Это ток, который будет свыше 1000 вольт. Надо поменять их, поставить на самый минимум. То есть вот эта вот часть меняется, вот эта вот вставочка, она меняется. Надо ее поменять, поставить на самый минимальный. Самый минимальный это где-то 400 или 500 вольт. Я не помню точно. Надо посмотреть самый минимальный, который есть. Потому что инвертор у меня максималка у него 400 или 450 вольт. Что-то такое. То есть продолжаем дальше. Значит, идет у нас предохранитель, например, на фазу, на плюс. Потом идет предохранитель на минус. К примеру. Потом у нас идет главный автомат, который запитывает, получается, инвертор. То есть от него уже пойдет запиточка на инвертор. Потом с инвертора вернется фаза с нулем. Будет запитывать уже остальные все приборы. Вот они у меня будут вот здесь вот. Вот так. Надо еще один автомат добавить. Более мощный, там на 16 ампер. Короче, 3 киловаттный. Что-то я немножко не досчитал автоматы. Значит, как все это подключить? Есть, кстати, продается уже готовая, собранная с завода. Вот такой вот щиточек без вот этих автоматов. Только плавкая вставка, УЗИП и главный автомат. Стоимость ее где-то 1500-1800 гривен. Фирмы вот этой вот. Очень неплохая фирма, кстати. Thomson. Очень неплохая фирма. Качество у них неплохое. Вот оно. Thomson.
Но, короче, я решил ее сам собрать. В принципе, ждать смысла. Я поехал на рынок, купил все, что мне надо. И сейчас буду ее собирать. Так, значит, как ее собрать? Последовательность, схема, подключение. То есть все, что нужно. Значит, берем кабеля. Кабеля я взял на 10 киловатт. На 10 квадрат, вернее. Получается, у нас заходит плюс. Вот в первый предохранитель заходит плюс от панелей в предохранитель. С предохранителя у нас запитывается на плюс. Сюда вот на плюс. На второй предохранитель, на вторую плавкую ставку заходит минус. Выходит и заходит сюда на минус. Обязательно полярность не путай. И параллельно мы запитываем от так, делаем вот такую вот перемычечку и вставляем вот сюда, закручиваем. Закрутили в узип. Потом перемычку кидаем на автомат, на предохранитель. И на центральный автомат, который у нас потом будет идти на панели. Все. Закинули на центральный автомат. Вот так это выглядит. Значит, предохранитель, узип, центральный автомат. Это мы подключили плюс. Теперь подключаем минус. Вот сюда у нас с панели зайдет минус. Выходит параллельно на узип. И идет на этот центральный автомат. Все, делаем вторую перемычку. Все, у нас осталось теперь поставить предохранители. И все, вот они наши предохранители, как они выглядят. Ну, будем по заумному плавкую ставку. Ставили, закрыли, ставили, закрыли. Все. Осталось только подключить землю вот от узипа, вернее узип подключить в землю. И у нас щитовая, защитная щитовая для солнечных станций, можно сказать, готова. Подключаем землю. Итак, вот мое заземление. Значит, кто не знает, какое заземление ставить или как его собрать, у меня на канале будет видео, как, короче, собрать заземление для солнечных станций. И вот сюда вот сейчас подключаем заземление. И все. Потом отсюда подключим инвертор тоже к заземлению. В принципе, осталось у нас что? Подключить солнечные панели. Значит, вот сюда вот. И все, и у нас щиток теоретически готов. Значит, в следующем видео покажу уже, как подключить панели.
как запустить. Будет видео, как настроить инвертор, как подключить инвертор. Значит, всем удачи, до новых встреч на моем канале.